Всем привет! Давайте посмотрим короткое, но очень классное цыганское гадание. Что либо кто стучит в вашу дверь? Ой, стучит в вашу дверь какой-то выбор, который вы должны сделать, и уже непременно не затягивайте. Что гремит в вашу дверь? Гремит в вашу дверь информация о том, что хватит печалиться, хватит страдать, хватит тосковать, хватит уже переживать. Дверь открыта уже на то, чтобы проявить себя очень активно, выйти из состояния застоя, показать, на что вы уже способны. Сделайте это, но не в агрессивной форме, а через конкуренцию, здоровую конкуренцию. Чем сердце ваше успокоится, новыми предложениями, новыми хорошими знакомствами.